любая сточная вода, какая бы она ни была, то ли она несущая высокую концентрацию органики, то ли не органики высокой концентрации, это всегда угроза для человека. ясно, что купаться в том районе нежелательно. Там концентрация тяжелых металлов играет главную отрицательную роль. Каких-то сильных органических активных веществ ну, очевидно, там, как и раньше не было, то и сегодня нет. А среди металлов лидером является железо. Железо там имеет самую высокую концентрацию. Сколько она там сегодня, по абсолютной величине эта концентрация, я сказать не могу. Но вот эта вот красная вода, это как раз указывает на присутствие высокой концентрации железа. Я не думаю, что эта вода играет роль загрязнение тех почв, так кардинально, стратегически, если они не поливают этой водой, потому что, как правило, уровень тех грунтов, он выше русла той канавы, той речки. Функция этого шланга накопителя как раз для того, чтобы там осела взвесь, вот, связанная с железом. Ясно, что она не оседает. Там вся полностью, поэтому красная вода вытекает. Но большая, большой процент этой здесь и там остается. В виде такого ила, нула. Вот. Растворенные же катионы металла. Ясно, что они не могут быть очищены простым отстаиванием. Это надо специальные методы очистки источного. На заводах, как правило, есть локальные очистные сооружения, где частично очищается вода. Что есть сегодня на этих заводах, я не знаю.